Чиханье – защитный безусловный рефлекс человека и высших животных, обеспечивающий удаление из верхних дыхательных путей пыли, слизи и других раздражающих агентов путем форсированного выдоха, преимущественно через носоглотку, после короткого глубокого вдоха. В отличие от кашля, при чиханье язык прижимается к мягкому небу, поэтому форсированный выдох осуществляется через нос. Как процесс сводится к следующему: предшествующие ощущения щекотания в носу, глубокий вдох и наполнение легких воздухом, поднятие мягкого неба, сокращение передних дужек зева, прилегание спинки языка к твердому небу, изолирующие носоглотку и ротовую полость, закрытие глаз, сокращение межреберных мышц, диафрагмы и прямых мышц живота, мышц гортани, что создает повышенное внутригрудное и внутрибрюшное давление, энергичное выдыхание с открытием носоглотки, давление выдыхаемого воздуха при чихании может превышать 100 мм РТ. Скорость прохождения воздуха наружу на уровне голосовой щели достигает от 50 до 120 метров в секунду, объемная скорость воздушного потока до 12 литров. Поток воздуха, проходящий через носовую и ротовую полости, захватывает капельки слизи и слюны, которые в распыленном виде разносятся на расстояние до. Причины чихания преимущественно возникает при раздражении слизистой оболочки полости носа или носоглотки пылевыми агентами, аллергенами и другими раздражающими веществами, а также при искусственном механическом раздражении. Среди аллергенов чаще всего провоцируют чиханье пыльца, плесень, чешуйки кожи животных и частички пыли. К веществам, которые наиболее часто являются раздражителями, относятся табачный дым и различная парфюмерная продукция. Чиханье также может возникать при инфекционных заболеваниях и заболеваниях верхних дыхательных путей. Также чиханье может быть спровоцировано быстрыми изменениями температуры окружающей среды, например, при входе человека в помещение с низкой температурой воздуха после пребывания в условиях высокой температуры окружающей среды и наоборот, при переходе из холодной улицы в теплое помещение. Некоторые лица отмечают чиханье при взгляде на яркий свет, при касании или ушибе носа. Накануне родов ряд женщин часто жалуются на чиханье и набухание слизистой оболочки носа, так называемый ринит беременных, связанный с гормональными изменениями в организме роженицы. Описан феномен взаимосвязи некоторых случаев чихания с мыслями о сексе и оргазмом. Рефлекторная дуга акт чиханья координируется нервными клетками ретикулярной формации на уровне продолговатого мозга. Афферентные импульсы от механохеморецепторов слизистой оболочки средней носовой раковины и носовой перегородки поступают по волокнам решетчатого нерва в ганглии тройничного нерва и далее к нейронам дыхательного центра. Сочетанное и сокращение мышц носоглотки и дыхательной мускулатуры обеспечивается потоком эфферентных возбуждений по диафрагмальному и межреберным нервам, а также по языкоглоточному, блуждающему и подъязычному нервам. Часто происходит сокращение мышц лица за счет включения лицевого нерва и моторных волокон тройничного нерва. При чихании в ответ на раздражение сетчатки ярким светом афферентные волокна чихательного рефлекса представлены на сосилиерс. При бульбарном параличе возможно нарушение чихательного рефлекса. Значение: чихание является защитным рефлексом, обеспечивающим удаление из верхних дыхательных путей инородных веществ. При этом является важным симптомом целого ряда заболеваний. Возникает также при действии раздражающих отравляющих веществ. При чихании происходит распространение воздушно-капельным путем возбудителей многих инфекций. Социальный аспект. Во многих странах существуют различные традиционные ответы чихающему, чаще всего заключающиеся в пожелании здоровья. С древних времен существует суеверие, что чихание во время разговора подтверждает сказанное. Одно из первых упоминаний этого можно встретить в Одиссее Гомера. В записках у изголовья Сейсионагон можно найти упоминание о совершенно противоположном суеверии. Считалось, что если кто-то из присутствующих чихает во время разговора, то, значит, говорящий лжет. В литературе А.П. Чехов